Всем привет, дорогие друзья! с вами я, Ярик ПВП, и сегодня я покажу вам очень прикольный сервер, какой я скачал. Заходим. А что это сервер? Для начала мы пишем имя сервера. Э, можете может, будики имя, я написал Mango World. Дальше адрес сервера playmvp.ru и порт 5 единиц. Дальше. Мы заходим в него. И ось, я, давно хотел знать про этот сервер, но ну, я к ней уже все. Э, Чтобы э, сначала вам надо ввести свой пароль. Я ввел свой пароль. Ой. Нет. Все, ввел. Так, Щоб вам дали зачаровані вещи. Ну це я усе заработала. Зачаровані вещи, вам треба буде написати палочку і фрі. І вам дадуть зачаровані вещи. Далі будьте внимательны. Коли ви заходите на цей сервер, ви будете тут телепортуватися. Ого-го-го! -го, -го, го Дальше. Можете открыть ежедневный бонус. Воно будет открываться тільки за 85 тысяч секунд. Дальше. Тут у вас є магазинчик, там где вы усе можете куплять. Далі тут є банк який ви можете зайти Подивіться счет у мене 99 тисяч доларів. І можете ось так ось все зробити Я ограбить Якщо не вийде, і ви бачите що ви в тюрмі, в у є для вас один такий таємний спосіб, який ще ніхто не знає. заходите на ліжко удаляете цю платформу і быстро заходите далі удивляете ліжко и делаете так. Все, и вы выбрались. А потом его запаморочите. Оп, блин. Ну опять. Ну, ладно. Так, ну можно еще ось... сейчас можно еще вот так вот попробовать. Нет, так не будет. Брать игровать. И раз, два. Ну и все, тут можно ограбить его. Это платформа, я не знаю. Тут дальше где такой входик. где вы можете навидеть своих друзей, если они попали в тюрьму. Я не знаю. Если захочете. Дальше у меня есть для вас один код. Только мне надо еще переключиться на... Э, от третьего лица. вы видите, что я нормальный, да? Если написать тут кит, кит, как и вот. А, и, кстати, тут есть такая непонятная штучка. Не могу понять ее. Ой. Так, подожд... надо подождать. 15 секунд. Все, можно уже заходить. Кстати, тут есть такая необъяснимая штучка, что когда вы заходите, да, то есть, например, хотите что-то написать после тюрьмы, то у вас всегда что-то не пишется. Да. Ну ладно. Я нормальный. Теперь пишем кит. А ну почему? Вы в тюрьме, вы в тюрьме. Это меня честно так дражно. Так, ну нормалек. Так, думаю, сейчас можно уже будем написать. Ну да. Так, сейчас Что не пишется? Так, что поменяйте? Пишу тут не можем. Ладно, я вам объясню так. Если э, вы пишете черточку и по-английски кит, вы становитесь маленькими. Не знаю, что тут пацаны становятся маленькими. Ну, короче, можно стать маленьким. Если вы напишете черточку, не черточку, а палочку красу, и биг, то вы станете великими. А если вы напишете норм, то вы станете обычным. И, кстати, есть тут одна штучка, никуда тоже никто не знает. Можно тут, знаете, что написать? Палочку косу и потион. Потион. И любую цифру. Там, например, 4. Вам выдаете зелье. Например, там зелье, не знаю, там эльфа. И вот вы выпиваете это зелье, и у вас приучасть. Если напишете напишите цифру 5, то у вас там будет зелье такие, что дает вам скорости и силы. Так, від 1 до 5. Ну, коротше, можете заходити на цей сервер. Прикольний такий. Далі, якщо ви заступите за красну лінію, то ви можете за цією лінією і битися, і що хочете робити. І строїть і що? що хочете ну, ладно. На этом мы заканчиваем. Я рассказал про все про этот сервер. Вот, бачите, и вас может телепортировать. И ладно. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И не забывайте подписываться на канал Вика ПВП. Она моя подружка снимает тоже про Майнкрафты. И не забудьте подписаться на канал Вероника Лав. Она тоже моя подружка и снимает про Майнкрафт. Ну ладно, а мы заканчиваем. Всем удачи, всем пока.